Здравствуйте, друзья! Имеем машину Geely Coolray. Проблема такая. При резких поворотах, вернее при поворотах налево и направо, при резких ускорениях, слышится некий стук в районе подвески передней. Что за стук, не определил. Написал мне некий Олег Семененков ВКонтакте. Посмотреть крепление болтов подрамника. Ну что ж, как вариант, давайте проверим эту теорию. Я полагаю, вот эти вот болты подрамника. Вот, раз, два, три. И с этой стороны раз, два, три. Резьба на 19. Давайте попробуем взять ключик и подтянуть. Снимаешь? Ага. Так, пробуем. Оба-на. А они и не затянуты. Обалдеть. Этот затянутый. Этот затянутый. Получается, вот этот болт, который крепится к кузову, не затянутый был вообще. Пробуем в эту сторону. Эта сторона затянута. Здесь затянуто. Ну и щелкало именно с этой стороны. Значит, получается, это проблема. Ребята, обращаем внимание. У кого подобный стук, протягиваем болты. Спасибо, Олег. С меня, как и обещал. Вот обратите еще внимание, вот видите, набит антигравия вот здесь вот. Вот это вот последствия, то, что вот эта часть ходила относительно кузова. И вот так вот здесь вот натерла.